Всем привет, меня зовут Алексей, и я вещаю под лейблом chizhny нью-йорк. За свою жизнь я убедился в том, что я не такой богатый, чтобы покупать дешевые вещи. Пару лет назад я купил себе велосипед. Он был самый дешевый, что я мог выбрать на Walmart. Я его купил за $80. На этом говнище я смог доехать от Брайтон-Бич до Бруклинского моста, и на обратном пути у меня отвалилась педаль, там просто ресурс педали выработался, я потом уже ее не мог ни закрутить, ничего сделать, все. Вот. И самое смешное, что я смог отдать обратно велосипед в Walmart, мы его замотали, то есть он пришел собранный, мы его разобрали, а значит обратно собрать уже не можем, да, и мы так его коробками обложили, скотчем замотали, еле как его отправили, за него Walmart вернул мне деньги. Ну, а в этот раз значит, Нелли меня все просила велосипед, хотела кататься. И, в общем, я раздобрился и купил Нелли вот такой маленький велосипед. Прелесть этого велосипеда заключается в том, что он складывается, и он не занимает много места. Его можно как и в багажник положить, так и дома в кладовке хранить. Вот. Фирмы Терн или Терн, я не знаю, как правильно читается. Но давайте я расскажу, как он складывается, вернее, даже покажу. Значит, складывается руль вот таким образом. Вот. А дальше он складывается вот здесь. И, значит, он как-то вот так вот закидывается, и вот он вот сложился. И, значит, можно сиденье вот так отпустить, чтобы сиденье упиралось в пол, и тогда как бы велосипед вообще сам стоит. Ну, как-то вот так. Вот. Вот такой вот как бы компактный велик. Ну, на этом велосипеде будет кататься Нелли. У меня на самом деле есть велосипед. Как-то я там купил его по дешевке, подержанный за $20. И он у меня стоит еще на старой квартире. Ну, и когда попал уже в магазин, а там куча велосипедов, там такой магазин, а я в него на самом деле лет 10 назад заходил, я посмотрел там на цены, мне тошно стало, я оттуда вышел. Вот, прошло время, и вот я зашел опять в этот магазин, значит, там очень большой выбор велосипедов, и у них даже своя мастерская, перед тем, как тебе велосипед отдают, там, значит, работники, они настраивают, смотрят, чтобы колеса правильно стояли, там все надуто было, мне подножку там подрезали, в общем, как бы тюнап это по-английски называется, перед тем, как отдать велосипед клиенту. Ну а вот, собственно, велик, который я взял себе. Ну, что тут? Тут, в принципе, рассказывать сильно нечего. Велосипед, ну, как бы заново не изобретут. Единственное, что здесь, вот, как они мне сказали, гидравлические тормоза, вот, стоят сзади. Вот, ну и спереди такая втулка тоже понтовая. Тебе лучше с той стороны обойти. Вот. Я не знаю, как вот так вот. И тормозит действительно он это самое, как его. Тормозит так он мягко. Но здесь вы можете видеть, вот, значит, как скорости переключаются, они, в общем, так чувствуется, что это все, чувствуется, что это все очень качественно. Вот. Но сейчас мы с Нелли сядем на эти велосипеды, а дальше я уже продолжу снимать вот на свою GoPro старую. Вот, так что сейчас я вам покажу кусочек города, и там все будет так вот трястись, такой звук будет. Ну, собственно, все, мы сейчас поедем.
gotta keep them separated. Separated. Hey, the man you're disrespecting me. Take him out. Gotta keep them separated. Hey, don't pay no mind. We're under 18 and won't be doing any time. Hey, come out and play. By the time you hear the siren, it's already too late. One goes to the morgue and the other to jail. One guy's wasted and the other's a waste. It goes out of saying as 1,000 before. No one's getting smarter, no one's running the score. The never-ending spree of death and violence and hate is gonna tie your own rope, tie your own rope, tie your own. Hey, man, you're disrespecting me. Take him out. Gotta keep them separated. Hey, man, you're talking back to me. Take him out. Gotta keep them separated. Hey, don't pay no mind. You're under 18, you won't be doing any time. Hey, come out and play. It goes out the same as 1,000 before. No one's getting smarter, no one's running the score. The never-ending spree of death and violence and hate is gonna tie your own rope, tie your own rope, tie your own. Hey, man, you're talking back to me. Take him out. Gotta keep them separated. Hey, man, you're disrespecting me. Take him out. Gotta keep them separated. Hey, don't pay no mind. You're under 18, you won't be doing any time. Hey, come out and play. You gotta keep them separated. They like the latest fashion. They like the spreading disease. The kids are strapping all the way to the classroom, getting weapons with the greatest of ease. They can't say gather all, gather slow down. If they catch you slapping and it's all of a pound. And one guy's colors and the others told me they're gonna bash it up, bash it up, bash it up, bash it up. Hey, a man, you're talking back to me. Take him out. Gotta keep them separated. Hey, a man, you're disrespecting me. Take him out. Gotta keep them separated. Hey, don't pay no mind. We're under 18, you won't be doing any time. Hey, come out and play. By the time you hear the siren, it's already too late. One goes
separated. Hey, now you're talking back to me. Take him out. Gotta keep them separated.